Вітаю вас, це програма Наголос. Останні кілька місяців біля будівлі кабміну все частіше на акції протесту стали збиратися люди, що хворіють різними важкими хворобами. Їх мета звернути увагу на недостатній обсяг закупівель ліків урядом України. Організатор більшості мітингів з цього приводу сьогодні в нашій студії це Дмитро Шерембей, голова благодійного фонду пацієнти України. Вітаю вас. Здравствуйте. Дмитро, ну почему вы еще? Да, Кілька слив про сам фонд, когда был создан и для чего, главная мета, кто, кроме вас, входит в его складу. Благотворительный фонд пациентов Украины существует ради одной миссии. И миссия у нас такая. Лечение доступно всем. Мы относимся к жизни как к самой важной ценности, фундаментальной у каждого человека. И лечение это является некое средство, которое это может защищать. В Украине очень большое количество людей, которые живут с хроническими либо смертельными заболеваниями, и их возможность реализовать свое право на жизнь – это получить лечение. И мы считаем, что до тех пор, пока их право не реализовано, те люди, которые управляют страной, не имеют этического права тратить деньги на что-либо другое, Сколько таких кроме людей защиты. В Украине? Но только с гепатитом С, но ну, смертельное заболевание, в Украине проживает 3,5 миллиона людей. 3,5 миллиона людей. Это такой некий тихий убийца. Они просто уходят из жизни, незаметно. Печень не болит, ничего не болит. Они просто умирают и все, их не ставят. Потому что это самолечение стоит 10 тысяч долларов, Человеку надо либо взять кредит, либо из семьи, все деньги достать, чтобы купить. А сторонство ничего для этого не делал. Но благодаря нашей деятельности пациенты Украины добились того, что в Украине впервые начала работать бесплатная программа лечения для гипотета С. И появились очереди, возможность получить это лечение. Это такие некие первые шаги. В конечном счете наша идеальная картина в Украине, вот как для пациентов, как благотворительного фонда, как людей, которые занимают активную позицию, для всего нашей команды, для всей, люди должны зайти в больницу получить квалифицированную помощь, сто процентов иметь гарантию выжить в Украине, а не в другой стране, и понимать, что так к нему относится государство, и так ценит его жизнь. Вот это идеальная картина, за которую мы боремся в этой стране. Это в идеале. Что але, мы для этого делали Но как сейчас это выглядит? А сейчас это самая печальная картина за всю историю независимости. Даже в самые голодные времена такого не было, как сейчас. Почему? Потому что дорвались до корыта те, которые ну, оказались голоднее всех остальных с точки зрения забирания денег в Министерстве здравоохранения. В Украине впервые за время независимости в конце года не закуплены все медикаменты для всех программ лечения. Это впервые. Такого никогда не было. И мы впервые... Официальная причина. Официальная э Причина их там существует несколько. Там плохие фармкомпании, война, э, нестабильность, экономический кризис. Я, как на справде выглядают. Они бы вам разрешили продлить контракты 2013 года и за ту же стоимость валюты получить такое же количество медикаментов. На что согласились фармкомпании? Но знаете, почему было не <говорот> выгодно Министерству здравоохранения? Они на этом ничего не зарабатывали. Вообще ничего. Но... Это было выгодно людям, которые бы полечили чай, они жили бы дальше. Министерство здравоохранения Поставила кляпы в уши себе, в глаза и сказала, мы ничего не слышали, мы ничего не знаем. И пошли по официальной процедуре. Вы знаете, они летом сделали открытие. Медикаменты стали дороже в Украине. Гривна подорожала. Летом ну, это ну, открытие может для себя сделали. Да. Мы, конечно, удивились их способностью быстроты думания. И мы поняли, мы все попали. Очень жестко попали. Почему? Лично я принимаю препараты, другие люди принимают препарат, Если они прекращают принимать препараты, у кого-то на следующий день заканчивается возможность жить. На следующий день, даже не через две недели. И я вам скажу так: осенью это уже была горячая ситуация, когда мы обратились к премьер-министру Украины, чтобы он принял какие-то управленческие решения. Чтобы люди, которые бестолково управляли этим процессом, покинули свои места. Почему? Потому что закупками в Украине управлял человек, который никогда в жизни не провел ни одной государственной закупки, которого туда поставили по политической квоте. Мы били во все колокола. В конце концов, его сняли. Остранили министра здравоохранения, но самое печальное поставили тех же, кто и сидели в министерстве. И новые добежали до корыта и начали жрать с этого корыта опять. Конечно, эти грубые высказывания, потому что уже накопилось злости слишком много. По одной простой причине. Это мне надо слушать звонки каждый день, как у детей, как у мамы. Как проходит ваш рабочий день? Якщо, якщо, ну, якщо, якщо на цей день не запланована акція протесту, ну, і якщо на цей да. день немає повістки е, э, да, в суд, либо да, милицію, да либо в міліцію, да, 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 мені там не дзвонять. Да. Ну, звичайно, конечно, робочий день це наша команда буде. і всі організації. Пацієнти України состоять із 36 больших організацій в Україні. із з найбільших організацій, які представляють інтереси пацієнтів. Да? Ми всі существуємо ради однієї місії. врятувати життя цих людей путем медицинського, либо таблетированного лечения, любой формы помощи медицинской, которая может спасти человека. Мы добьемся в конечном счете успеха. Мы выступаем за то, чтобы в Украине радикально была изменена система здравоохранения, и это было приоритетом номер один. Я думаю, 2015 год мы весь посвятим это. Но сегодня мы тратим время на какую-то глупость и дурость, выясняя отношения с людьми, которые просто грабят больных людей в этой стране. В судах, в прокуратуре, в милиции. И вот до сегодняшнего дня, вот я добежал до вашей студии, с одной встречи, с другой, с третьей. У нас остался один месяц времени, и только мы, пациенты, знаем, какую цену мы заплатим, если государство не купит лечение. Это наши друзья и наши близкие люди. Но когда тебе звонит мама, у которой ребенок ослеп на 60%, потому что у него нет месяц лечения, вот если бы я был на месте того отца, вы понимаете, я даже не знаю, как себя вести. Ну, как, как человеку, вроде бы, надо быть цивилизованным, да, как-то написать заявление в милицию, что-нибудь еще. Но мы на улице себя ведем иначе. Если вы увидите, что будут бить ребенка, независимо от того, сколько будет людей, вы заступитесь за этого ребенка. Вы будете даже бить в ответ, вы будете его защищать и будете наносить вред тем людям. Сегодня бестолковостью, грубостью и жадностью убивают людей. И я понимаю, что наступает тот критический момент, когда уже нет возможности ждать. Потому что это не вопрос оценки, квалификации этих специалистов, которые управляют МОЗом. Да они вообще ничем управлять не могут. Вообще ничем. В принципе. Цифра 1600 людей э за сутки. Звитки а, она взялась? вот такие это... за эту цифру вас на критикуют чиновники да. и кажут, звитки этот эту цифру взял. Вот эти чиновники могут зайти на свой официальный сайт. Просто если не умеют пользоваться компьютером, пускай возьмут счеты так. и посчитают количество программ, которые у них есть. У них 700 тысяч людей более обслуживаются в программах лечения, в принципе, в программах министерства. И я вам скажу так, это только примерно 20% асберг от всей потребности. Всего 20%. И простой пример, в онкологии из 100% необходимых лекарств закупается 10%. 90 не закупается. Так вот, статистику, которую он показывают, она вот такая, 20%. Так вот, 20% — это 700 тысяч людей. Суммируют их вместе, посчитают, какое количество из них не получает лечение, и смертность в конце этого года от этих заболеваний. Разделят его на год и получат простую цифру. Жуткую, страшную и простую. Война не забирает столько жизни за одни сутки, сколько бестолковая система здравоохранения. И я вам скажу так, это же потом у каждого своя совесть, как на это смотреть. Из этих 1600 дети, старики, отцы, которые должны были кормить детей, матери, которые должны были забирать детей из садиков, они все умирают. Все, что для этого надо, один человек, который туда по-натуральному придет и скажет, друзья, в этом месте никто зарабатывать на жизни не будет. Точка. И политические партии должны будут прикусить свой язык и сидеть на своем месте существует территория, куда ни одно зло не должно заходить. Это жизнь людей, детей, взрослых, кого угодно. Министерство здравоохранения ⁇ самое больное место, куда все время, ну, 19 министров поменялось. 19. Как только эта позиция министра здравоохранения будет наниматься по конкурсу, открыто, все документы будут открыты, вся информация открыта, это перестанет быть выгодным местом. Туда не будет очереди людей. Чему же Вы вспомнить хотя бы одного министра, который, на Вашу думку, был самым порядную человеком из всех, кто руководил сын. Я Вам скажу системами? так. Олег Степанович Муси сделал такую попытку принести некую этику в действие, да, но быть добрым человеком это не значит быть человеком, который а может быть до Вы против него Вы знаете, у нас же был ну, разный период, мы его так. поддерживали, у нас, на самом деле у нас есть один интерес, мы вообще в принципе за людей, мы не против кого. И все то, что является препятствием в реализации их права на жизнь, для нас является задачей, которую мы будем решать. Олег Степанович ничего не мог изменить. Но если ты министр и, и признаешь, что ты поменять не можешь, тебе надо встать и уйти и передать это другим людям, а не просто сидеть на месте и констатировать факт, что ты ничего не можешь поменять. Но в этом нет никакого смысла. По этой причине, по сути, его сейчас нет. Он хороший человек, вполне вероятно, у него высокий степень морали и цен, но он не может изменить ситуацию и влиять на это не может. Точка. Міністр пішов, а відносно вас з'явилося судове провадження. Я не пов'язую ніяк no. з, з відставкою міністра, але кілька слів про цю справу на нашому каналі ми давали, давали сюжет про початок розгляду, як зараз складається справа, і в чому ви винні на no, no, думку no. позивачів. Уже коррупционеры, по сути, объединились в этой стране, чтобы закрыть меня уже в конце концов. Возбуждено уголовное дело, меня вызывали в прокуратуру, у меня идет один суд, другой суд. По сути, в Новой Украине. Да? Да для всех понятно, почему со мной это делают. Ну, я хочу знать еще, вот этот, все мои коллеги, друзья, которые сегодня говорят правду, они по сути попадают в такую же самую ситуацию. Наступило время, когда нас будет тягать в суд за правду, за простую правду. И, конечно же, это все грязная игра по одной простой причине. Все отвлекают меня от процесса, как грабится сейчас Министерство здравоохранения, лишь бы я этим не занимался и, в принципе, не открывал свой рот. Азаров прямо на кабинете министров при журналистов откровенно говорил мне, что он меня посадит в тюрьму, возбудит уголовное дело и докажет, что я был виноват. Настоятель Киево-Печерской да. лавры, глава Академии наук, Богатырева, все остальные, которые управляли этим процессом. Соловьев, который сегодня рвется во власть. Но это первые, которые начали это все делать. Заливать там средства массовой информации, грязью какой то Я одно могу сказать. Да они мне ничем не запугают в принципе. У меня очень простая в жизни дилемма. Я живу только благодаря тому, что есть лечение. И существует миллионы людей, таких как я. У меня есть внутренний простой мотив. Я считаю, что это вещь, которую нельзя трогать. Это жизнь. И я за нее очень много могу сделать побороться с этим. У меня самого дома дети. И я четко понимаю, я очень хочу вернуть Богу, либо высшей силе, некий так долг за то, что она сохранила мне жизнь и дала возможность быть счастливым и здоровым человеком на данном этапе своей жизни. И я хочу помочь таким же людям, как я. Могут ли они меня остановить? Да навряд ли. Да пусть хоть они все миллионы в это вбахают. будет еще 48 уголовных дел. Это не закроет мне рот никогда в принципе. Только слив про те документы, которые до вас потрапили, и про то, про расследование, которое вы сделали. Государственную систему, как в Украине регистрируются фальсифицированные медпрепараты. Меня вменяет то, что я вынес некую секретную тайну из э, Державного экспертного центра и сделал ее известной всем. Послушайте, по-другому здоровый человек поступить не может. То есть, это справжний э, фальсификат, который э, Да. Что произошло? Оказывается, в Украине уже больше года колят людям медикамент, который не прошел клинических исследований для людей, больных гепатитом с первым генотипом. Да? Почему они этого не сделали? Во-первых, дорогостоящее, Во-вторых, тогда была бы власть Азарова. И, по сути, был в высокий уровень разрешенности за взятки получать любые документы. В этом принимали участие все государственные системы, в том числе Министерство здравоохранения и Богатырева. Потому что ее подпись там в конечном счете будет стоять. Угу. Мы вынесли эту информацию. Меня обвиняют в том, что я раскрыл коммерческую тайну, что я не должен был это делать, меня посадили в тюрьму. У меня простой вопрос к этой фармкомпании, называется она Фарм. Вы делали клининг-исследование или нет? Так вот я на последнем суде с ними стоял рядом. У нас был большой скандал. Они говорят, нет, мы не делали. Я говорю, скажите это просто людям. И все, больше ничего. И все, что они делают, подают в разные суды. Они говорят, мы на тебя 100 судов, вас будем еще, будем возбуждать уголовные дела, чтобы я только сидел на месте. Вы знаете, они заработали на украинцах больше 10 миллионов долларов, наверное. Я бы большим удовольствием хотел, чтобы такие компании производили что-то нормальное для людей. Но не проводили по-живому эксперименты. По-живому нельзя это делать. Это просто не то, что преступление. Это, по сути, химиотерапия, которая колят людям целый год. У тебя высыпаются волосы, ты теряешь все, разрушается жизнь. Это очень тяжелое лечение. И они еще клинные исследования прошли. Так вот, наша позиция простая. Эта компания должна доказать клиническими исследованиям, что это не яд, что это помогает людям и выйти на рынок по-человечески. Они из-под полы подписывают документы за деньги. В Украине должна прекратиться практика закрытой документации. Не существует секретов, связанных с здоровьем людей. Если у кого-то есть секреты по моему здоровью, они должны работать не в нашей стране, а в Африке, либо в Анголе какой-то. Но не в Украине. Мы выступаем за принцип открытой информации тотально всей. Если кто-то не хочет ее открывать, я хочу знать причину. Почему люди, которые применяют лечение, не дают мне знать правду о том, чем они меня лечат. это кто уважает вас останем романтиком эпохи. Как вы до этого относитесь? Ну, я думаю, каждый человек, вот я скажу так, я отношусь к людям и к жизни следующим образом. Не существует в жизни человека. Будь ли он на любой социальной позиции, какого бы возраста он ни был, 20 либо 60 лет, он с этой точки может изменить свою жизнь, жизнь людей, которые живут вокруг него, и страну, в которой он живет. И для этого надо только одно – желание. Если вы найдете одного человека, который верит в добро и готов за него бороться, рядом с ним станут люди – Станут неизбежны. И вы знаете, на практике я скажу так: за 10 лет своей работы в этой истории меня неоднократно пугали. И СБУ, и в кабинетах, как угодно, по телефону, уграждали, все, что угодно сделать. Это частый вопрос, который мне задают. Почему до сих пор ничего не произошло? Слушайте, может быть, есть все-таки какая-то справедливость в мире. И Бог каким-то образом все-таки помогает людям, в конечном счете, даже в этом можно найти какой-то ответ для себя. В принципе, и я вам скажу так: какие бы высокие и богатые люди не стояли напротив, их уже сегодня нету. их ні. І ті люди, які вигнали з країни Януковича, цю страну не змінять. І я точно знаю в лісу тих людей, які стояли на Майдані. І я вам скажу так: в конічному счі ми побідімо. На цьому саме крапку. Дякую за те, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, це була програма Наголос. В нашій студії був Дмитро Шерембей. Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами недарма. На все добре, хай вам щастить.